Что вообще такое храп? Это достаточно серьезное заболевание, проблема, связанная с головой. Когда человек засыпает, он просто перестает дышать. Может, потому что мужчины просто спят крепче. Вот это все в комплексе влияет, безусловно, на вероятность того, что человек будет храпеть. Всем привет! Вы на канале Андрея Дыбова, и сегодня мы поговорим с вами про храп. В чем проблема храпа, причем здесь русалки и ортодонты. Поэтому не переключайтесь, будет интересно. Итак, вопрос. Что вообще такое храп? Храп вообще это кратковременная остановка дыхания. В прямом смысле этого слова. То есть, когда вы слышите вот этот вот чудесный звук пробуждения, да, это говорит о том, что человек начинает рефлекторно вдыхать воздух. И в области неба там есть у нас такая мягкая занавесочка, которая в моменте закрывает прохождение воздуха через дыхательные пути. И когда человек резко просыпается, да, она начинает аккуратненько вибрировать, и вы слышите, собственно говоря, тот звук, который всех раздражает. Тот человек, который храпит, он же дышать перестает в моменте. Поэтому есть даже исследования, которые касаются того, что, скажем так, люди, которые страдают храпом, да, они чаще попадают в аварии, чаще у них встречается инфаркт миокарда. В целом они более раздражительны и менее сконцентрированы на работе. Соответственно, возможно, несколько менее успешны в социальной жизни, чем те люди, которые спят крепко. Это одна из наиболее распространенных причин храпа. Вторая причина – это проблема, связанная с головой. Ну, как бы, почти что в прямом смысле этого слова. Что это значит? Это значит то, что у нас в головном мозге есть специальный центр, да, который регулирует засыпание, просыпание и вообще регулирует сон. В чем проблема? Проблема как раз вот этой вот регулирующей структуры. И в момент, когда человек засыпает, он просто перестает дышать. Да, потому что этот центр отключается. По-другому называется это проклятие Ундины. Ундина — это такая русалка была бессмертная. В нее рыцарь один влюбился, говорит: буду верен тебе до тех пор, пока дышу. Да, просыпаюсь, начинаю дышать, и вот буду всегда тебе верен с каждым, скажем так, вздохом. Ну, в общем, как это обычно водится, все это недолго длилось, ну, в смысле верность. Русалка расстроилась и рыцаря прокляла. Соответственно, как только он засыпал, дыхание сразу останавливалось. Это достаточно серьезное заболевание, оно, слава богу, не очень часто встречается, но тем не менее бывает. И это так называемое нарушение дыхания во сне, то есть апноэ, да, если по-научному, центрального генеза, да, то есть связанное с действием именно дыхательного центра в головном мозге. Ну, как уже говорили, это встречается достаточно редко, поэтому сегодня мы больше сконцентрируемся на классическом варианте храпа, когда человек начинает засыпать и мягкое небо, перегородка, да, просто закрывает дыхательные пути. А почему по статистике вот чаще всего храпят мужчины? То есть как будто бы женщины храпят меньше. Ну, как будто бы. Да, то есть, как будто бы, да. Может, потому что мужчины просто спят крепче и не слышат, как женщины храпят. Ну, вообще проблема, скажем так, храпа у мужчин, у женщин, там в чем нюанс? Нюанс заключается в том, что когда человек храпит, да, то, как уже говорили, вот эта вот перегородка мягкая, да, она закрывает просвет дыхательных путей. Для того, чтобы просвет закрылся, соответственно, изначально вот эти пути должны быть суженными. Да, то есть уже, чем хотелось бы. Соответственно, там какие могут быть нюансы? Пункт первый – это избыточный вес. Это, безусловно, влияет на вероятность того, будет человек храпеть или нет. Пункт 2 – тонус вот этой вот самой мягкой перегородки. То есть если он снижен, а когда он может быть снижен? Ну, например, большое количество различных веселящих веществ, которые люди принимают, да, алкоголь, если по-русски. Наверняка люди замечали, что после обильных таких или очень сильно радужных праздников люди как бы храпят чаще, чем если бы они алкоголь не употребляли. Это, опять же, отчасти связано с тем, что снижается тонус мускулатуры и, соответственно, вероятность того, что мягкая тканная перегородка закроет воздухоносные пути, она как бы становится гораздо выше. Пункт, который касается больше ортодонтии, это как раз вынужденное положение нижней челюсти сзади. Да? То есть, когда такое происходит? Когда, в принципе, нижняя челюсть меньше по размеру, чем хотелось бы, либо
если шейный отдел позвоночника выгибается таким образом, да, когда вы спите, что голова запрокидывается назад, и это тоже в свою очередь приводит к тому, что нижняя челюсть отодвигается как бы назад чуть больше, чем хотелось бы. И дыхательные пути перекрываются. Соответственно, люди начинают храпеть. Если в комплексе избыточный вес, увеличение потребления алкоголя, маленькая нижняя челюсть и вынужденное положение головы, связанное с повышенным тонусом мышц шеи во время сна. Вот это все в комплексе влияет, безусловно, на вероятность того, что человек будет храпеть. А вот гендерные какие-то различия, да, то есть половые различия, ну, здесь не уверен, что есть какая-то реальная научная статистика. А можно умереть от храпа вообще? Ну, то есть, если ты храпишь, кстати, дыхание перекрывается, и вот ночью там... Ну, умереть-то можно, если это центральный генез, да, то есть, если это проблема с дыхательным центром, который останавливается в момент, когда человек засыпает, то, конечно, можно. Но вот этим как раз занимаются люди, которые называются сомнологи, да, то есть они могут изучать активность вот этого дыхательного центра и исключать, да, точнее разделять, является ли этот храп, скажем так, производным центральной нервной системы, да, либо это проблема с тем, что просто, ну, как бы перегородка падает и закрывает дыхательные пути. Если первое, то умереть можно вполне себе. Если второе, то крайне маловероятно, скорее от инфаркта можно умереть. Вы сказали, что есть зависимость между зубами и дыхательными путями. Как помочь человеку путем стоматологии расширить дыхательные пути? И возможно ли вообще это сделать? Да, это такой хороший вопрос. Стоматолог теоретически может сделать специальные капы, которые будут стимулировать выдвижение нижней челюсти вперед. Либо можно будет пройти ортодонтическое лечение, которое будет направлено на изменение привычного положения нижней челюсти с выдвижением ее, опять же, вперед. Либо можно будет дойти до доктора мануального терапевта, ну или просто до спортзала, да, немножко подкачать как бы мышцы кора, при этом изменится положение головы и, соответственно, нижняя челюсть тоже выйдет вперед. По большому счету, любые ваши действия, они будут направлены, ну, если вы хотите избавиться от храпа, на выдвижение нижней челюсти вперед и укрепление тонуса мускулатуры, а также нормализацию носового дыхания. Поэтому для того, чтобы не храпеть по ночам, занимайтесь спортом, спите на удобных подушках, меньше изменяйте своим русалкам, чтобы они вас не проклинали, и тогда все у вас в жизни будет хорошо.